Турист, похож на бродягу, турист, оброс как бармалей. Турист, его бы нам отвагу, упорно к цели двигаться своей. Его все тянет на природу, лишь там душа его поет. Турист там чувствует свободу, веселый крик нам эхо донесет. А за спиной большой рюкзак, и он шагнул в кромешный мрак. По неизведанным путям он мир откроет для себя. А за спиной большой рюкзак, и он шагнул в кромешный мрак. По неизведанным путям он мир откроется. Турслет, костры, палатки, знамя. Турслет, футбол и волейбол. Турслет, в костре играет пламя и вечерний. Доброе утро, уважаемые друзья! Снова с вами Зарташов Виктор. Сегодня 19 мая 2018 года. Время на часах 10 часов 50 минут. Сегодня у меня одиночный пеший поход. 2 дня, 1 ночевка по Кусуймскому хребту и по Даргашскому хребту. Сегодня и завтра я пройду по урочищу Прямой, по урочищу Вершина Тартуна, по урочищу Веселый и далее по Даргашскому хребту. В общем, возникла сложность определенная. Вот, мне нужно перейти реку Базаиху, вот в этом месте. Вода, наверное, скорее всего, очень холодная. Сейчас я буду разуваться, разуюсь, в принципе, и босиком, получается, перейду. Потому что если я пойду в берцах, у меня все ноги будут мокрые. Погода ухудшается, скорее всего, сейчас будет дождь. О, упал рюкзак, скорее всего, сейчас будет дождь. Вот уже несколько капель падает на меня, я уже достал дождевик. Вот. Сейчас я сниму вот эти берцы, получается. Вот, сниму берцы, получается, и получается пойду босиком. Итак, уважаемые друзья, я снял берцы. Вот, сейчас пойду, в общем, переходить реку Базаиху. Вода очень холодная. На улице, наверное, градусов 5 где-то тепла. Ага. Вода очень холоднющая. Наверное, еще течение, в принципе, есть. Очень холодная вода. Надеюсь, что не очень глубоко. Камни очень острые. Ноги сводят просто. Базаиха очень холодная. Очень холодная. Итак, брод преодолели. Ой. Уважаемые друзья, в общем, я перешел Базаиху. Базаиха очень холодная, очень-очень холодная. Ноги сводят просто, я едва перешел. Камни очень острые. Значит, все полностью, вот смотри, показываю сейчас. Полностью штанину все замочил. Вот. Все мокрое у меня есть, короче, все у меня мокрое. Все мокрое. Вот. То есть почти посудово, получается, посудово. В принципе, все мокрое. Вот. И сейчас, получается, я выдвигаюсь в ту сторону. Вот. В сторону урочища Прямой. Вот такая здесь панорама. Пальцы на ногах немножко сводят, чуть-чуть сводят, но терпимо. Сейчас пойду разогреюсь. На улице градусов где-то 5-7. Тепла. В общем, дождь такой мелкий противный моросит. Вот. Короче, я вот показываю весь. Короче, мокрое у меня все. Все мокрое, короче. Вот. Ну, перчатки одел. Вот, потому что ветерок дует, прохладно все-таки.
Ужасная погода, идет снег, друзья. Время на часах 3 часа. Напомню, сегодня 19 мая 2018 года. Вот. В общем, задерживаться здесь не буду. Сейчас мне нужно найти какую-то есть тропинку, что ли. Тропинку надо, короче, двигаться получается. Хорошо, хоть, грубо говоря, еще это. Еще трава в лесу такая маленькая. Давай будет. Здесь интернет ничего. В общем, поднялся сильный ветер, пошел снег. Я очень принял решение перейти по Зайху. Сейчас здесь я не перейду, потом сегодня еще я перейду по Зайху. Так, наползись. Очень холодно, не знаю сколько градусов, но градусов, наверное, 2-3 точно есть, идет снег. Ужасная погода. Ужасная погода. Попробую здесь перейти. Я думаю, что здесь не очень глубоко, где были когда был как посъезд дороги, что ли. Вот это был раньше. Вот. Зараза. Там-то поглубже где-то в той стороне. Ой. Поехал. Посмотрим. Чем шире мозаика, тем мельче она. Чем уже съезжается,
Уже там глубоковато, наверное, будет, скорее всего. О, зараза. Поток большой. Кошмар. Даже палки не держи, ноги сводят моментально. Ой. Ой. Кошмар. Ой. Камни, мало то, что острые, они еще и скользкие. Фу, фу. Я уже... Опа, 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 опа. Ой, короче, какая-то яма. Ой, сейчас надо глазки было. Все сводит. Короче, я по пояс провалился в воду. Это кошмар. Ой. Быстренько надо одевать носочки. Блядь, носки, короче, тоже мокрые. Ай, кошмар. Ай, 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 ай. Ноги мерзнут. Ай, ужас. Уважаемые друзья, в общем, получается, я форсировал базаиху. Ноги сейчас очень мерзнут, особенно там пальцы ног вообще замерзают. Вот. Ветер идет, дождь идет, снег идет мокрый. В общем, дубак, штаны мои вообще все кошмар. Я уже показывал. О, все бежит, все втекает, это вода кошмар. Вот, сейчас пойду, но сейчас уже ничего не высунет. Сейчас у меня получается время уже 7 час. У меня остается буквально там, грубо говоря, часа 2. Я ставлю палатку. Думаю, мне не до костра, посмотрим по ситуации, не до костра. Мне главное, сейчас нужно залезть в спальник и отогреться. Просто отогреться. Вот, потому что завтра утром будет полный дубак тоже. Все вещи мокрые, все мокрое вообще. Все сырое, все мокрое. Это просто жесть полная. Вот все ботинки. Все это. Даже я, в общем, так по пояс попал, в общем говоря, попал по пояс. Вот. Такая здесь базайка, такая широкая. Сейчас полноводная, она такая широкая очень сильно. Вот, очень жестко. Уважаемые друзья, что хочется отметить, что хочется сказать. Значит, получается, сегодня, в принципе, день такой был тяжелый, очень тяжелый. Кошмар, короче. Переход через базайху, снег, этот холод. К вечеру, кстати, потеплело сейчас намного. Небо развеялось, лучше стало. Вот, костер, смотрю, разгорелся. Значит, вообще, в целом, в принципе, здорово, все понравилось. Вообще отлично, сейчас скажу. Идешь по тайге, как бы лес такой редколесный в большей степени был, но все равно идешь по тайге, вообще здорово. Вот, вообще ощущения, конечно, непередаваемые. Вот, честно говоря, чтобы понять меня, да, грубо говоря, чтобы понять мои слова, наверное, все-таки надо сходить туда самому, одному, только да, после этого поймешь, насколько это все просто великолепно, не передается ни словами, ни видео, ничем. Ощутиться в такой безмолвной тишине, ощутиться в тайге. Ощутиться в тайге один на один с природой, такую погоду еще. Ну, вообще классно, честно говоря. Идешь и балдеешь, тишина. Вот. Что касается хищников, по медведям, ну, медведи следы попадались, конечно, даже попадались их, так скажем, пометами, но в принципе как бы особо ничего такого не видел, особо такого ничего не заметил. Время уже в принципе 10 часов доходит. Сейчас я догораю костер, и иду на свояси. Доброе утро, уважаемые друзья. Время на часах 4 часа 25 минут утра. Вот, 4 часа 25 минут утра. Значит, сегодня 20 мая 2018 года. В общем, за ночь навалило очень много снега.
Вот. В общем, я, грубо говоря, ночь была очень холодная, как всегда. В 3 часа начался резкий дубак, кроме 2-3 часов ночи. Вот, даже не спальник даже не спасает. Значит, в районе где-то 12 где-то я уснул, и в районе 3 часов я проснулся. Вот. Лег где-то я 10:30 вчера. В общем, все вечер бегал здесь какое-то возле палатки зверье непонятное. Носились, короче, какие-то там звери. Вот. Конечно, холодно. Снег выпал, дождь, снег шел, ветер был ночью. Но во всяком случае, ощущение, конечно, с другой стороны, ощущения очень такие непередаваемые, очень классно. Очень свежий воздух, тишина. Вот. Сейчас начинают уже по утру просыпаться птички. Вот сейчас я покажу снег где. Вот получается, вот на снег на палатке, вот он мокрый снег, вся палатка мокрая. Снега очень много получается, вон наверху снег. Наверху снег еще он. И такая вот получается панорама. Вот, спал я, естественно, в перчатках. В перчатках, вот у меня получается перчатки. Балаклава. Потому что без балаклавы спать невозможно. Мало то, что нос замерзает, нос это еще полбеды. Дело в том, что ты вдыхаешь холодный воздух, это очень плачевно. Ну и просыпаешься, это еще холодово, от этого холодно. Вот. В общем, такие дела. 20 мая выпал снег. Вчера весь снег, там днем то шел, то не шел, и ночью выпал снег. Вот такие дела. Сейчас, в принципе, я буду собираться потихонечку. Вот, собирать палатку и прочее. Уважаемые друзья, напомню, сегодня 20 мая. Ого! Кошмар! Это что такое? Уважаемые друзья, чай только что попил только что чая, затянуло небо и пошел снег. Вот тебе и 20 мая 2018 года, идет снег. Поют птички, в принципе тепло, руки не замерзают, но снег идет, конечно, классно, в лесу красиво, здорово. Красиво, хорошо, вообще великолепно просто в лесу. Вот. Здесь, конечно, сноубора не особо, я представляю, что в сноубору творится. В сноубору вообще, наверное, здорово, просто великолепно.
Уважаемые друзья, подходит к завершению мой очередной пеший поход с двумя днями и одной ночевкой по горной тайге Куйсумского хребта. Вот. Значит, я не буду многословен, скажу вкратце. Несмотря на то, что вчера я переходил речку Брод, речку Базаиху Брод 2 раза, так что вода настолько холодная, что даже зуб на зуб не попадает. И сегодня выпал снег сантиметров 5-10. Было настолько все великолепно, все очень здорово, все прекрасно. Вот. Ну что хочется сказать. Резюмируя, хочется сказать, что на самом деле действительно походы одиночные, они на самом деле экстремальные. Вот. Я не делаю каких-то таких выводов. Ничего здесь такого из ряда вон уходящего нету. Но поверьте, что на самом деле это, конечно, сложно. Сложно ходить по тайге с рюкзаком 25 килограммов по горам в метель, в снежную метель, в дождь. Переходить речку, идет в метель, получается, мокрый снег, идет с дождем. И ты переходишь речку, у тебя аж ноги сводят. Камни просто такие острые в воде, в речке, что это и холодные, что или переходишь течение, сносит течение просто кошмарное. Вот. Ну и снег, как бы, и ночь холодная, и снег. Даже несмотря на это, просто все великолепно, все просто классно, все супер. Спасибо всем, кто меня смотрит. Всего доброго. До новых встреч. С вами был Тарташов Виктор. 20 мая 2018 года. Куйсумский хребет. Турист, похож на бродягу. Турист, оброс как Бармалей. Турист, его бы нам отвагу, упорно к цели двигаться своей. Его все тянет